Итак, дорогие друзья, всем доброго времени суток. С вами Дмитрий, ремонтно-строительная компания Реко. И сегодня хотелось бы рассказать вам про фотообои. Обратите внимание, у нас вся стена полностью выполнена именно фотообоями. Нет никаких переходов, нет никаких швов, сплошной рисунок. Плюсом ко всему, данные обои нанесены на дверь скрытого монтажа, которая скрывает гардеробную. И поэтому при входе создается приятное ощущение, что это полностью завершенная комната. Используйте данные решения в своих квартирах, потому что это очень практично, красиво смотрится, а тем более, когда идет у изголовья кровати. Подписывайтесь и ставьте лайки.